Добрый день. Я заместитель начальника главного управления полиции Полтавской области. Сегодня мы контактируем факт, что приехало порядка 70-100 поддержку дорожного, представителей дорожного контроля с разных городов, которые недовольны действиями управления патрульной полиции и которые своими действиями пытаются спровоцировать то или иное действие. Сегодняшний день здесь у нас проходит охрана общественного порядка, поэтому задействованы некоторые силы с управления, как и управления патрульной полиции, так и с полиции Полтавы. Сейчас у нас что здесь происходит? Это действия, которые ну, разные рода провокации я по-другому никак не назову. Поэтому мы основательно потом разберемся по каждой ситуации, в частности, потому что ну, пока здесь какие-то либо оценки тем или иным действиям, как административным правонарушением, как и криминальным, как, я пока которых не вижу, ну, давать еще рано. На сегодняшний день, ну, с, сию минуту на 12 часов пока еще более-менее спокойно, а так мы будем уже действовать по ситуации.